Щиро вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в гостях Тамара Нікрасова. Творча людина, відома не тільки в Харкові і в Україні, а далеко за її межами. Тамара Олександрівна Нікрасова народилася 22 грудня 1973 року в місті Харкові. Закінчила Національну юридичну академію імені Ярослава Мудрого за фахом юрист-правознавець. Свою трудову діяльність почала з лютого 1989 року. Загальний стаж роботи 22 роки. З 2003 року засновник і директор ТОВ юридична фірма Стапріус, а також глава правління українського громадського об'єднання «Стапріус Клуб, на базі якого. Відкриває постійно діючий виставковий салон. З 2009 року і донині об'єднання проводить виїзні виставки українських художників за кордон та іноземних художників до України. З 2005 року проводиться активна меценатська діяльність у сфері мистецтва, видається журнал Антриме, фінансується довідкове видання Харків кінематографічний, здійснюються соціальні проекти. Здравствуйте, Нина Антоновна. Спасибо большое, что пригласили на вашу передачу. Это большая честь для меня. Тамара Александровна, давайте мы познакомим наших телеглядачей с вашей профессиональной деятельностью. Да, действительно, у меня как бы есть несколько видов деятельности. И самый первый и основной, приоткрою маленькую завесу, я вообще юрист по образованию. И в 2003 году я почувствовала в себе силы, для того, чтобы открыть свою юридическую фирму, которая благополучно действует и поныне. Но, вы знаете, мы живем в 21 веке, и, наверное, жизнь была бы наша очень пресной и скучной, если бы в ней не было творчества. Поэтому в 2005 году мы, я имею в виду себя и свой коллектив, решили, что надо как-то раздвигать наши границы, границы нашей деятельности, и открыли Стаприус-клуб. Это украинское объединение, которое занимается исключительно творческой деятельностью, выставочной деятельностью, которая, в общем-то, полностью себя посвятила меценатской деятельности процентов на 70. Вот. И мы пытаемся всеми силами помогать художникам, в том числе художникам Харьковщины, становиться на ноги. Отже, перший раз, де була ця виставка вперше, і як ви її презентували? Це ж треба, щоб харків'яни знали, що є ця виставка. Треба було вам, юристу, знати все таки творчість харків'ян. Чи ви вивчали навмисно, чи це якось вийшло спонтанно? Чому саме не книжкове видавництво? Чому саме не актори? Ну, говоря українською мовою, це таке натхнення, можемо так сказати. То есть вот в один прекрасный день вот просто почувствовала силы в себе и почувствовала вот желание, вот хочется, хочется заняться этим видом деятельности. Почему живопись? Ну не знаю, наверное, очень близко. Я вам скажу, что у меня в доме, вот в детстве жили мы не очень как бы так богато, но тем не менее у нас в доме было две огромных роскошных картины. Вот. И вот моя мама, она всегда воспитывала во мне вот эту вот любовь к культуре, любовь к прекрасному. Вот. И поэтому, когда я выросла, я решила оправдать ее надежды. На самом деле это очень интересно. И действительно, конечно, приходится учиться каждый день, потому что хочется делать все профессионально и качественно. Я вам скажу даже больше, у нас в 2000... В 2006-2007 году были курсы искусствоведения, которые были вот на базе нашего предприятия. И мы приглашали специалистов, которые бы нас обучали э, глубинным познанием искусствоведения. Поэтому мы стараемся держать марку и в этом то, направлении. То есть все это на очень серьезном и высоком уровне. Но, Але, Тамара Александровна, от, э, я хочу сказать, что наш канал – это канал для всей родины. И вы сегодня, как бы мы воли, я думаю, уже не знаючи про это, вы сказали телеглядачам про то, что все идет с детьми. Вот, возможно, как бы вас навесили эти картины, как бы мама вас не привчала. То есть вы говорите про то, що... что Зараз від кожного із батьків залежить е, в великій мірі, яка доля буде у їх дитини, і може навіть та або картина, або вишивка на стіні, або якась книга, яку батьки прочитають вдома дітям, може потім е, просто створювати якийсь плацдарм для майбутньої заложити, долі. дитини. Да, залежить зірнишка, яке потім дасть вход. Ви знаєте, я повністю, тому що ми всі родом з Вот. І е, вот, огромна заслуга моїх батьків, мамы в том числе, во всех сегодняшних моих начинаниях. Потому что, знаете, всегда поддерживали, всегда как-то давали советы какие-то, именно родители. Даже вот просто на расстоянии какое-то душевное тепло, которое вот исходит от родителей, оно очень согревает и дает уверенность, и придает энергию дополнительную. Поэтому Ну, я не знаю, що може бути більше, лучше, сильніше, вот та сила і мощ, яка йде від родного вдома. Тобто не тільки все з дитинства починається, а все і з любові. Все любов народжує творчість, любов народжує натхнення. І е, знаю я, я спілкувалася з багатьма людьми, які вам дуже вдячні, які побували е, як художники на виставках, які побували завдячуючи вам і за кордоном. І всі говорять про вас. Як про надзвичайно високодуховну, Спасибо. душевну і дуже добру і талановиту в спілкуванні людину. тому мабуть, у вас є підхід якийсь і педагогічний, адже у вас не тільки дорослі люди, а кого ви запрошуєте? Який критерій відбору на ваші виставки? Вы знаете, ну прежде всего, конечно же, чисто человеческий, то есть должен быть контакт. Вот если он есть, вот знаете, вот душой чувствуешь, все пошло, все благополучно будет. Вот, ну и безусловно, критерий самый строгий, потому что мы отбираем талантов, то есть мы стараемся дать дорогу тем людям, которые, возможно, сами может быть и не могут там с экономической точки зрения что-то сделать. Вот, хотя по-разному бывает совершенно по-разному. Прежде всего основной критерий это возможности, потенциальные способности художника. Вот. И действительно у нас вот были, и мы можем, я могу об этом сказать, без доли хвостовства, уже первые шаги за рубеж. То есть мы провели в 2009-2010 году выездные выставки в Италию. Вот мы возили туда наших художников. И выставки проходили сразу в двух городах. В Удине и в Венеции. На выставке в 2010 году даже присутствовал представитель от ЮНЕСКО, который лично поприветствовал художников и, так сказать, высказал свое почтение и удовольствие тем, что видит. Это очень приятно, очень приятно и очень радостно за наших ребят, которые, понимаете, вот могут выйти за границы Украины и показать свое творчество людям, может быть, немножко с другой психологией, потому что, ну, все-таки Европа, другой менталитет, вот, которые могут вдохнуть вот этот вот новый воздух, который дает новый порыв для творчества. Ну і правда, я чула, що за кордоном все-таки наш живопис дуже цінується, що там по-іншому бачать світ і по-іншому пишуть. Це правда, що по-іншому? Безусловно, безумовно, тому що я ще раз, може, повторюсь, інший менталітет, інший уклад життя, інша економіка, друга політика, тому і творчество немножечко другое, но, ви знаєте, от завжди наш слов'янський дух, він славился. Вот. и э, я хочу сказать, что наши ребята, они, в общем-то, поддержали этот стереотип. То есть они произвели действительно фурор. Э, работы ни, ни одна работа не вернулась на Украину. То есть работы они буквально там разошлись вот сразу же на выставке, на ее открытии. То есть они висели как бы до конца только потому, что нужно было не подвести наших партнеров, которые нам это еще и материальный стимул. Кроме для наших молодых вот. Но ну, я вам хочу сказать, что э, художники были достойны, вот, художники, которые действительно смогли выдержать эту марку, которые предоставили очень талантливые, очень колоритные, по-украински колоритные работы. Вот. Это была и живопись, и гобелены, вот. но все это настолько э, сочное, индивидуальное, вот, красивое и талантливое, что оно не могло просто оставить без внимания. Тамара Оксана, все-таки ваша творческая творчая работа начиналась с Харькова. Как приняли харьковьяне эту работу, и как потом вы ви вышли на международный уровень? Действительно, как бы все начиналось с родных пенатов. И с 2005 по 2008 год у нас был социальный проект. Это была наша задумка, наша идея, мы на три года рассчитывали этот проект, и в течение трех лет его продвигали. Направлен он был на продвижение работ наших харьковчан, художников харьковщины именно. Это была сменная ежемесячная экспозиция. Хочу вам сказать, что это был хороший плацдарм для того, чтобы начать деятельность за рубежом. И вот с 2009 года мы уже начали выездные выставки и начали возить наших же художников за рубеж. Но параллельно с этим и делать выставки иностранных художников здесь у нас на территории Украины. Так, например, в 2010 году у нас была выставка известного итальянского художника Лучана Кинези, вот, который был участником этой передачи тоже, без ложной скромности скажу. Вот, и знаю, что этот художник, в общем-то, с интересом отнесся к Украине. Есть настроение и желание вернуться еще раз тоже с выставкой. Добре, мы желаем, чтобы у вас были не только художники из Италии, а из всего света, потому что, может быть, Харьков и ваша деятельность, и Харьков того варты. Это бесспорно, конечно. Мы стараемся. Дорогие, дорогие друзья! Здравствуйте! уважаемые участники и гости фестиваля. Время неумолимо движется вперед, и вместе с ним первый международный фестиваль живописи и графики – парад традиций. и международный фестиваль живописи и графики «Парад традиций». И вот акцент на слове «международный» я могу сделать, в общем-то, с полной уверенностью уже на сегодняшний день, потому что у нас порядка 40 участников, и представляют они 4 страны – Украина, Германия, Россия и Италия.

siamo venuti fin qui proprio perché per vedere la curiosità culturale, diciamo, e anche oggi molto vengono i festival, di che mi ha invidiala, è la perché qui tutto si propongono come in Italia, dove è ha già possibilità di posare segan, in un'altra Per Fare qualcosa forse in futuro anche per loro.

Вы знаете, я вам хочу сказать, что путь не просто долгий, но еще и очень, можно сказать, изнурительный. Но благодаря тому, что он творческий, то как бы не чувствуешь вот этой вот тяжести от этой бурной деятельности, которую мы проводили практически на протяжении полугода. Полгода мы готовили это мероприятие. И вот оно воплотилось в три дня праздника для художников и зрителей. Роксандре, я надіюсь, ви не боїтеся говорити про майбутнє? А то є люди, які бояться говорити про те, що які плани? Якщо ви не боїтеся сказати, то тоді це моє питання залишається. Які плани зараз? Чи це плани пов'язані з виставковою діяльністю в Харкові? Чи є плани поїздки за кордонів? Чи це та ж Італія, чи це нові країни? Які плани зараз? Вы знаете, я как женщина к этому вопросу подойду осторожно. Я не боюсь отвечать, но скажу э, обтекаемо, потому что, конечно же, планы э, это хорошо, но самое главное, когда они реализуются в жизнь. Э, сейчас в планах провести второй международный фестиваль. Если вы знаете, мы были организаторами этого мероприятия и в 2008 году у нас э, прошло, прошел первый международный фестиваль живописи и графики, э, где было представлено четыре страны мира. А сейчас мы планируем От кризис немножечко нас так підвел. вот, но плануємо провести второе такое ж мероприятие і плануємо його провести уже за пределами України. Страну я пока не, будем, да, не, не буду поки задержу в тайні, вот, но, тем не менее, Тим бы мы ми плануємо мероприятие в такому ж масштабі, як і было. Тепер знову ж до вас питання як до бізнес-леді. Чи не заважає оця творча діяльність? Я ж розумію, що це маса сил, енергії, часу в крайньому разі на те, щоб це все організувати, щоб. потом повести, чтобы потом еще и повернуться сюды и заниматься этой работой. Это допомогает, это завожает. Ой, ну что вы, ведь э, век живи, век учись. И когда ты работаешь, да еще работаешь творчески, ты развиваешься. Поэтому э, это очень здорово, когда есть э, энергия, она всегда будет. Понимаете, было бы желание. Вот когда есть желание и есть возможности его реализовывать, это наоборот очень хорошо. Поэтому нет, не мешает ни скулечка. Э, развиваемся. Тамара Оксана, е, все-таки ви не будете заперечувати, що ви дуже багато доброго робите для людей. Дякую, ми стараємося. Ви це робите. От, е, часто говорять про те, що зараз, ну, може, не скільки середнє покоління, як молодь, молодь, яка не цінує доброго до себе ставлення, молодь, яка не може оцінити те, що для неї зробили. От е, зі своєї діяльності, ви відчуваєте, що хтось потім. забуває про те, що ви зробили для цієї людини, чи ця подяка в серці залишається? От ваше ставлення до молоді вже з точки зору своєї діяльності. Вы знаете, я вообще категорическая противница делить вот на старое поколение или молодое поколение. Но это же очень индивидуально, это зависит от человека. Но на самом деле я очень благодарна Богу и судьбе, потому что вот так в жизни случается, что меня судьба сводит именно с хорошими людьми. Вот с хорошими людьми, с творческими людьми вот в плане деятельности, выставочной деятельности, с хорошими порядочными людьми в плане юридической деятельности. Поэтому не знаю, наверное, это зависит от того, как ты к людям относишься, вот так же отдача идет и к тебе. Ну, вот, как-то погибно притягивает погибно Да, и я очень благодарна нашим художникам, по-человечески благодарна, во-первых, за то, что э, они всегда, вот знаете, каждая выставка это событие. И вот как художник готовится к этой выставке, как он там вот трепещет где-то внутри, вот, как он старается, он душу вкладывает. И вы знаете, вот когда на открытии выставки художнику даешь слово, и вот он что-то рассказывает о себе, о своей деятельности, ну, я не знаю, это каждый раз незабываемые минуты, потому что вот это вот волнение, вот эта вот открытость, которая исходит, это повторить и словами описать достаточно сложно. И, конечно, уже это вот сам вот этот вот момент момент блеска в глазах, я бы так сказала, да, это уже э, для меня, например, этого достаточно. Это вот та и есть благодарность, которая, знаете, вот если человек горит, вот глаза блестят, значит, это те эмоции приятные, которые не купишь ничем и ни за какие деньги в этой жизни. ты, и не думала питать, потому что это такое тривиальное питание, но все-таки после этих слов, вот не могу не запитать, вы счастливая людина. Я думаю, что да. Знаете, как словами Высоцкого он говорил, что счастливый человек это когда утром ты с радостью идешь на работу, а вечером возвращаешься с радостью домой. Вот мне, наверное, в этой жизни повезло, потому что я люблю свой дом, я очень люблю свою семью, и я люблю свою работу, я люблю то, чем я занимаюсь. Поэтому. Я щасливий чоловік. Я теж вважаю, що ви щаслива людина, тому що і те, що я чула від інших людей про вас, і те, коли ми стали з вами, познайомилися, стали спілкуватися, я сама навіть зараз на собі відчуваю оцю вашу таку позитивну світло, ну, жовту, я дуже люблю жовтий колір, таку жовту енергетику, яка відходить від вас, і наче зігріває, не дивлячись ні на що, це такий потужний струмінь тепла і, мабуть, цієї вашої духовності. Тому я вам від усього серця Спасибо. зичу, щоб у вас і на далі були такі люди, от як ми говоримо, подібне притягує подібне. Тамара Олександровна, давайте все-таки ми повернемося до 2010 року, і ви трошки ще розкажете про цю виставку, і ми покажемо телеглядачам, що то так вони дивляться, спілкуються, дві жінки, а їм теж хочеться побачити, як це все проходить. Тому давайте, з якою, якою ви вирішите, і ми покажемо шматочок, саме уривок із цієї виставки. Ви знаєте, я вам дуже вдячна, що ви цю тему затронули, тому що, дійсно, це була дуже сонячна, хороша поїздка. І це був май місяць. То есть мы специально выбрали такое время года, когда ну, солнце, наверное, не только в душах наших посетителей выставки, вот, но и за пределами помещения. На выставку ездило четыре художника наших украинских. Мы старались поддержать именно, знаете, вот такие национальные украинские традиции. Поэтому вот в каждой картине чувствовался какой-то вот наш славянский колорит. Я повторюсь, если скажу, что был представитель ЮНЕСКО, вот, которая очень заинтересовалась некоторыми работами наших художников. Вот, и я думаю, что это даст определенные перспективы ребятам. Я очень на это надеюсь. вы могли в свете изменить все, что вы хотите? чтобы вы в современном свете изменили? Вы знаете, я бы, наверное, ничего не меняла, потому что, знаете, есть хорошее выражение, все, что Бог не дает, все к лучшему. Надо, наверное, оценить то, что есть. Вот, и пытаться получать удовольствие от того, что тебе дает Бог. Вот сегодня и сейчас, здесь и сейчас. Но, видите, это потому, что вы светлая людина, поэтому вы, может живете в таком свете, что вас... Ну, Бог оберігає, що ви не, не хочете навіть нічого міняти, але ж настільки багато зла, несправедливості. От Я маю на увазі в масштабах земної кулі. Що те найголовніше, що ви хотіли б, щоб не було в житті людей? Ви знаєте, я би не хотіла показатися високопарною, але, мабуть, найголовніше це мир, це благополуччя. Вот. Поэтому, якщо пожелати окружаючим, то, мабуть, це мир, добра, благополучия, как в семьях, как в домах, так и в странах. Добре, дякую. Отже, ми автоматично, шановні телеглядачі, переходимо до того, що попросимо Тамару Олександровну звернутися саме до вас, до харків'ян, які сьогодні нас дивляться. Що може побажати вам ця світла, енергетична, позитивна жінка для вас, для харків'ян? Будь ласка, Тамара Олександровна. Спасибо большое. Ну, наверное, пожелать позитива позитива и э, сказать, что все зависит от нас самих, все в наших руках, от того, как мы к этой жизни относимся, от того, как мы э, смотрим на эту жизнь, как мы общаемся с людьми, так все в нашей жизни и складывается. Поэтому я от души вам желаю благополучия мира, удачи, всего самого доброго и э, хочу пожелать как можно больше творчества нашим художникам, э, новых идей и новых возможностей. Я теж прощаючись з вами, шановні телеглядачі, зичу вам від усього серця знаходити творчість у повсякденні, щоб не тільки професійна діяльність зігріла ваші душі, а щоб ви знаходили оту шпаринку, щілинку, в яку би. Зайшла сонячна енергія, в яку зайшла добра енергетика, і ви відчули себе творчими людьми. Бо тільки творча людина може бути повністю щасливою. А я хочу, щоб ви були всі щасливі. До нових зустрічей! Будьте здорові та щасливі! До побачення!